Renault Scenic перестал запускаться, значит, то запускается, то не запускается. Со стартером думали. Поменяли стартер. Вот этот провод оранжевый выходит на серую колодку. Он жирный, толстый провод, с ним ничего не произошло. Так. Дальше начал смотреть и обнаружил вот здесь зеленый провод. В смысле, провод сам по себе зеленый, просто этот отгнил почти. Будем смотреть дальше. Ну, вообще, я думаю, что ремонт окончен. Всем удачи!